О, как оголодал. Ну, хочет кушать. Счастье наше. Сокровище мое. Че ты слезка аж потекла? Ну, скажи, столько мучили, не пусть давали. потребляет. Счастливый я. Давай, чтобы не затекло, мы ж только помылись. После мытья-то лучше еда заходит, они как взрослые проголадываются. Ну как, хотят есть. Ян спит. Храпит. Как ты говоришь? Как он? Сапусь. Сапусь.